Будет ли еще встреча? Но с кем же? Давай посмотрим вместе новый расклад Таро для мужчин. Как всегда, с вами Вика. Настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Сразу же мне показано, что вы, скорее всего, начали, либо же планируете начать новую жизнь. Это может касаться и тех людей, которые еще в отношениях, да, может быть, вы планируете уйти из отношений, либо же хотите подать на развод, может быть, кто-то из вас уже начал новую жизнь, опять же, да, у всех проиграется по-разному, причем к женщинам у вас теперь, конечно же, поменялось отношение. Вот к женщинам вы теперь, ну так, и очень скрупулезно относитесь, очень жесткий отбор будет. Есть тотальное недоверие к женщинам, поэтому вот точно как раньше уже не будет. Вы не будете бросаться в омут с головой, вы не будете бросаться на первую попавшуюся женщину. Для вас важно, в принципе, какой это человек. Вы будете очень пристально теперь входить в новые отношения. У кого-то уже, может быть, да, вот такой процесс происходит. Опять-таки, кто-то из вас еще не может отпустить прошлое, и это очень часто у нас практически, наверное, в каждом раскладе в сигнификации это показано. Либо же вы не отпустили, просто вот душа пылает и горит, да, вот вы скучаете, просто тоскуете, вы думаете. Либо же вы хотите вернуть, несмотря ни на что, свою женщину. У всех может по-разному проиграться. Для вас очень важно, какая женщина не только как человек, но и очень важно, какая она любовница. Интимный момент для вас очень важен, причем, ну, я вам скажу так, я пытаюсь деликатно вам об этом говорить, на эту тему, да, хоть вы любите про Бобиков послушать, давненько я про него не рассказывала, да, но очень такие любители интима здесь собрались. Причем вы такие довольно выносливые ребята, большая мужская сила, и у вас в этом плане тоже есть, ну, свои некие такие критерии, предпочтения по поводу интимной жизни, да, поэтому вы никогда не будете женщиной, которая холодная, вы никогда не будете женщиной, которая, ну, такая, знаете, любительница позы спящая красавица, как я говорю, да. Вам нужна такая активная, может быть, женщина, я пытаюсь просто вот своим простым таким языком рассказать, да, то, что я вижу. Женщина, которая, может быть, не боится экспериментов, женщина, которая всегда и везде готова, скажем так, да, а не та, у которой голова постоянно болит, ну, разве что брови и ресницы не болят, да. Поэтому, ну, любите вы это дело, конечно. Так, ну вы, в общем-то, человек довольно серьезный, хотя, несмотря на свою серьезность, сами своими мыслями порой загоняете себя в тупик. Вот можете себя настолько, я не знаю, или это от чрезмерного ума такого, да, вот как начнете что-то анализировать и сами себя вот в какие-то грустные мысли можете, ну, просто закопать. Поэтому вам такой маленький совет, тем более, если это касается какой-то чепухи, чего-то несерьезного, но постарайтесь не грузить себя сами. Вы порой сами себе, ребята, выносите мозг, и это есть. Давайте сделаем маленький опрос по этому поводу. Напишите, пожалуйста, вы сами себе выносите мозг или нет? Вот мыслями. Я имею в виду, что вот накручиваете по поводу и без повода. Ну, в психологии, в принципе, это еще называется повышенная тревожность. Но мы назовем немножко это по-другому. Вот есть такое у вас? Если нет, то нет. Есть среди вас те, которые либо подвергались магии, какому-то магическому воздействию, либо же вот недавно прошли чистку. Есть еще те, которые остались, то есть на вас сейчас еще осталось магическое воздействие, причем это, скорее всего, любовная магия. Ну, здесь еще может присоединиться и
крадник здесь может быть. Ну, я диагностику как бы не буду в общем раскладе делать никому. Поэтому, если у кого какие вопросы, подозрения, пишите в личку, да, телефон под видео. Будем смотреть, делать диагностику, если нужно чиститься и так далее. Вы человек, который мастер на все руки. Может быть, владеете несколькими профессиями, да, несколько образований, может быть. Ну, такой рукастый. У вас довольно неплохие ангелы-хранители, вот, которые вам помогают и в тяжелые минуты, и, может быть, даже ну, подают вам какие-то знаки перед какими-то важными событиями, перед опасностью. Они могут вас даже иногда, я вам скажу, они могут иногда вас как бы задержать, да? Ну, к примеру, чтобы вы поняли, когда человек опаздывает на автобус либо на самолет, а он потом разбивается, да? Это защита ваших высших сил. Ну, понятно, ситуации будут разные, но вот каким-то образом. Либо же вы возвращаетесь домой, просто проверить, выключил ли я там бытовую технику. Но это высшие силы вас ограждают от чего-то, от какой-то опасности. Напишите, если у кого-то из вас была вот такая ситуация, что вы потом узнавали, ну реально, как будто вот вы в рубашке родились. Далее, вы такой смельчак по жизни, вы очень бесстрашный человек, по молодости, может быть, и немножко были таким хулиганом. А сейчас уже, вот особенно те, кто постарше возрастом, вам уже просто не хочется. Вы и сейчас могли бы быть хулиганом, но, может быть, немножко разленились, да, кто-то поднабрал вес, уже не так занимаетесь, может быть, спортом, либо же меньше занимаетесь, хотя спортсмены тоже есть среди вас. Но если касательно, допустим, семьи, защиты семьи, ну, здесь вы вспомните все свои знания, все свои единоборства, либо что вы там проходили раньше, чем вы занимались. Здесь вы станете в жесткую оборону. Такой защитник вы, в общем-то. Ну, давайте-ка разбираться, будет ли встреча, но с кем же. Давайте я буду разные ситуации разбирать, а вы примеряете, кому что подойдет. Итак, с кем же у вас еще может быть встреча или не быть? Кто-то из вас, может быть, очень хочет увидеть, но это скорее либо же старые друзья, может быть, одноклассники, да, которых вы думаете, что все, больше мы уже не увидимся, разошлись пути дорожки, да, каждый разъехался, у каждого своя жизнь. У вас будет еще встреча, причем это будет, ну, такой какой-то теплый корпоративчик, назовем это так. Это может быть посиделка банально в кафе, но эта встреча будет, это теплая такая встреча, вас будет там немного, буквально несколько человек, но вы давно не виделись, вы давно не общались. Но это будет очень такая, знаете, незабываемая встреча, потому что масса позитивных эмоций. Каждый расскажет о себе, о своей жизни, как он, что он. Причем будет как-то спонтанно. Вот появится, может быть, кто-то один из, ну, к примеру, прошлые друзья, да, подтянет еще с собой еще нескольких, да, вот общих. Ну, такая компашка ваша прежняя, теплая, вас соединится. Посидите очень классно. Кто-то, возможно, из ваших друзей уже на небесах. Но это печальный момент, потому что у некоторых проиграется, что ваш, ну, друг, приятель, может быть, с которым вы давно дружили, давно не общаетесь, просто потому что, ну, он на небесах, да, вы скучаете, да, ну, понятное дело, что когда-то вы встретитесь, когда придет ваше время, но вот вы за ним скучаете, причем здесь может еще проиграться, что у кого-то ваш, ну, друг-приятель погиб, возможно, да, вот там, где горячо, там, где с армией, с формой связано. У кого-то, может быть, просто это болезнь тяжелая, да, ну, то есть друга вы своего кто-то потеряли, да, и понятное дело, что здесь уже как бы земная встреча, к сожалению, не состоится.
Далее еще какие ситуации, каких людей нам покажут, с кем может быть или не быть встреча. Смотрите, у кого еще живы, может быть, ваши родители, бабушки, дедушки, у кого живы. Возможно, здесь был когда-то конфликт. Возможно, вы по какой-то причине не виделись, да, но здесь может быть отъезд. Ну, в связи с такой ситуацией, которая сейчас происходит, да, все прекрасно знают, вы можете сейчас быть, ну, то ли за границей, то ли где-то далеко, да, а ваши родители, может быть, остались у вас на родине. Здесь пока встреча, к сожалению, не предвидится в силу опасностей. Вы понимаете, что если вы, допустим, ну, те, кто находится за границей, если вы сюда на родину к себе приедете, да, ну, начнутся, мягко говоря, последствия с бедствиями. Поэтому здесь может быть, ну, такое общение скорее либо по телефону, по интернету, по смс-кам, причем страдаете вы оба. Сердечко разбито у вас и у ваших родителей, там, либо бабушки, дедушки, и у вас, да, вот скучаете, страдаете, но понимаете, что пока, ну, возвращаться нельзя, потому что это просто, ну, банально опасно. Далее, с кем еще у вас может быть встреча? Это женщина. Женщина моложе вас, довольно неплохо выглядит, даже, я бы сказала, может быть, дорого выглядит, хотя на самом деле она, ну, абсолютно, может быть, не богатая, либо среднего такого заработка. Женщина, давайте уточним, что это за женщина, что с ней было. С ней была любовь. С ней была любовь, но произошел конфликт. Сюда можно отнести и разрыв, просто отношений, любовников, к примеру. Сюда можно отнести и брак. То есть женщина, которую вы любили, но с которой некрасиво как-то скандально разошлись. Да, здесь окончательно поставлена точка. Будете ли вы с ней еще встречаться? Нет, вот в ближайшее время, ну точно, я не вижу у вас никакой встречи, хотя вы можете думать об этой женщине, неважно, у кого-то это любовница проиграется, у кого-то бывшая жена, вот вы думаете, вы, может быть, ностальгируете, вы вспоминаете, потому что кто-то даже до сих пор не отпустил эту женщину. Но проявиться вы не готовы. Вот не готовы, потому что еще болит. Вот болит боль, обида, отчаяние какое-то, да. Нет, не готовы, абсолютно не готовы. Причем вы знаете, что вы можете прекрасно пообщаться с этой женщиной. Пообщаться и, ну, довольно тесно можете пообщаться, если захотеть. Но вы сами можете искусственно тормозить ваше общение, избегать общения, да. Сюда можно отнести, допустим, ваши такие редкие моменты общения по поводу детей, и то вы стараетесь как-то либо как можно реже общаться, да, просто чисто по факту по детях. Болит, очень сильно болит, даже вот те, кто каким-то образом пересекаются, даже ради детей, какие-то рабочие, скажем так, моменты, финансовые, да, вот по детям. Болит, нет. Нет, вот не хотите вы общаться с этой женщиной, потому что либо же у кого-то не отболело, либо же кто-то, ну, настолько разочарован, настолько это удар ниже пояса, что сознательно отодвигаете, ну, то есть брыкаетесь как только можно, не хотите общаться с этой женщиной, потому что болит. У кого-то осадок, у кого-то не отболело. Так, ну еще давайте-ка посмотрим. Может быть, еще с кем-то у вас может встреча быть. Встреча. Но здесь скорее показана мне какая-то конфликтная ситуация. Это человек, с которым вы поругались, разругались, но вот вы скучаете. Вы скучаете, ностальгируете, может быть, за этим человеком, но никто из вас не... Да, здесь конфликт. Причем может быть даже конфликт по работе, по финансам какой-то. Это могут быть друзья, это могут быть рабочие моменты, да, это могут быть деньги, которые одолжили, не отдали. Ну, то есть у каждого своя ситуация.
Но, тем не менее, вы скучаете по этим людям, ну, либо по этому человеку. Эм, Человечек тоже как-то не особо стремится проявиться, потому что понимает, что больше вины на его стороне, ну, либо же на ее, если это женщина. Здесь конфликтная, да, ситуация. Финансы, но скорее это такие больше дружеско-рабочие моменты, я бы сказала. Потому что деньги, вот как-то жезлы, да, это скорее такая деловая сфера. Но иногда и с друзьями, да, и держат бизнес один. Либо из-за денег очень легко потерять друга. Не зря говорят, одолжи другу деньги, ты его потеряешь. Хотя, в принципе, и друзья есть разные. То пока с этим другом не предвидится у вас встречи, потому что, опять же, у вас своя обида, хоть вы и скучаете, да, но пока не готовы проявиться. У него своя правда. Поэтому такие дела. Давайте еще напоследочек посмотрим, может быть, еще что-то интересное покажут. Ох, что такое? Что такое? Что так больно? Ну, снова показана женщина, но здесь четко жена идет. Здесь четко жена. Здесь идет жена, но немного другая ситуация. Поскольку это общий расклад, ребят, смотрите, может быть, у кого-то срезонирует. Эта женщина, опять же, да, это жена ваша бывшая, может проиграться у кого-то и сейчас, теперешняя жена, но которая постоянно причиняет вам боль, которая может унижать, оскорблять, которая может вас обесценивать, которая вас уже, ну, просто все соки выпила. Вы можете сходиться, расходиться, вы можете жить как соседи, да. Так вот, если вы разъехались, вот у кого такая ситуация проигрывается, ребят, то да, вы в принципе встретитесь. Вы встретитесь, у вас будет шанс даже помириться, вот если вы вместе живете. Может еще проиграться, если вы встречаетесь, да, вот вы разошлись, да, вы встретитесь со своей женщиной, вы помиритесь. Но что будет дальше? Будет ли толк? Ну, будет дальше вранье, ребят. Вот смотрите, поясняю более подробно. Если сейчас у вас отношения, хоть брак, хоть не брак, да, но если вы разошлись, разъехались, повторюсь, у вас будет шанс на примирение. Но в дальнейшем у вас также и будет вранье, напряги, и причем эта история может длиться очень долго. Очень и очень долго. То есть вы можете помириться, но ничего хорошего не будет. Да, это будет зависеть исключительно от вас, потому что эта женщина финансово и материально ориентированная. Эта женщина не собирается терять комфорт, который вы даете. Может быть, она живет в вашей квартире. Может быть, вы ее деньгами как-то кружите, подарками, да, ну то есть она зависит от вас. Поэтому она будет пытаться с вами по-разному мириться, и скорее это будет ее инициатива примирения. Но толку не будет. Я вам показала, что ну, вранье и ничего кроме вранья. Поэтому, мои хорошие, вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!